оковах ведут. Юную деву костру предают. «Будь ты проклята!» — кричала толпа. «Нам непонятна святость твоя!» «Юная дева, что сделала ты? В чем провинилась? Скорее скажи!» «Библию я читала вчера. Видели это чужие глаза. Ночь напролет за главою глава, истину я наконец поняла!» «Ведьма она!» — кто-то тихо сказал. «Бейте ее! Это мой Бог приказал!» «Камни летят, и упала она, с грязью смешалась кровинка твоя!» «Бесятся все! Ликует толпа! Ведьму сейчас уничтожит она!» «Волосы впились, руки мужчин, тащат бедняжку до самых дровин!» Толк водрузили, и хворост сложив, к девушке юной народ подступил. «Где ты взяла книгу сию? Быстро открой нам тайну свою!» «Где я взяла, никому не скажу. Тайну свою я с собой унесу». Юная дева на солнце глядит, юная дева ему говорит: «Солнышко, милое, всем расскажи!» Не убоялась я этой толпы. Сполохи пламени ярко горят, память о девушке помнят, люди хранят.